12 лет. А ты в курсе, что этот вокзал сам Рембо открывал? Правда, ну, я думаю. Откуда столько техники военной? <music> а ты куда едешь? На БМВ. А, слышал, слышал. Это вроде санаторий такой. Ага, под Харьковом. Березовские минеральные воды. Поехали на электрофорез походишь. Дембель, что ли? Так точно. Слушай, Дембель, а сыграй нам что-нибудь. Легко. Быть или не быть. Спасибо. Что это было? Свадьба машиниста. ハハハハ ничем только люди зубы не чистят. Принесите салат из земчанка. О, а заказ в тему. А почему вы таскать эти сигареты выше на помогите? Потому что у вас не курят. А вы не боитесь потерять работу? Я боюсь потерять свободу. Не беси меня, Эй, мама, доча, ты что тут делаешь? Ты же говорила, что ты будешь в подруги ночевать. А ты что здесь делаешь? А ты знаешь, что будет, когда отец узнает, что ты здесь? А если он узнает, что ты здесь? Папа, Валера, ну что? Да, а ну, это моя девушка И что, давай разберемся, мужики Хорошо, сам бы умеешь 6 часов вечера работает супермаркета АТБ и мы в этой ситуации. Давай, давай, давай! Ирка, Светка, Наташка. что делать? Подалька ж боналка. Молодая, красивая. Подводимочку, всю правду тебе расскажу. Что у тебя знает, что сведешь? Что? Ну что было? Что будет? Послушайте, Жечь, где? Να δείξουμε και το Yeah. друзья, ребятушки, мужчины, у каждого в жизни была такая ситуация, и каждый думал, нас же больше, почему бы взять и не проучить хулигана, а? Чё? Извините, извините, продолжайте. Курить нет. И тут ты вспоминаешь, что в шестом классе занимался боксом, но главное, что пацаны этого не вспомнили. Нет! Слушай, Алекс, ты же боксом занимался, вешай, давай! Thank <laughs> you.